Добрый день, и снова мы все в привычной атмосфере, я в шапке. Мы сейчас едем пожрать, как обычно, потом нужно заехать за покупками, как обычно, потом нужно заехать на почту, как обычно, и все как обычно. Мы пообедали, точнее позавтракали, позавтракали. и сейчас, наверное, поедем искать кроксы. Нужны кроксы на дачу. А еще я кое-что заказал в магазине техники, и нужно поехать забрать. Не знаю. приехали в мой любимый любимый гулливер где как обычно аншлаг раньше здесь такого не было никогда ищем магазин крокс ну пошли у меня времени нет так, ты найдем крокс где? А откуда я знаю где Ну, ну ты, ж... ну, ты ж знаешь ты откуда я в машине и сказал, все, все, все я все знаю в смысле? Ты же говорила, что он тут есть. Я не говорила. Ты зашел на сайт Гулливера и сказал, он тут есть. Помните, когда Таня купила босоножки две пары, она приехала их сдавать? Одну пару, потому что жмут. Жмут. Вот этим занимаются девушки. Покупают, потом Нет. возвращают. Они лежат, зародить деньги тратят. Кроме того, как ты выводишь меня, а потом это выкладываешь в YouTube. Чем еще ты занимаешься? Расскажи, пожалуйста где этот гребаный крок? Вот а для, для мамы 38. такие. 38 брать? Да. Ну, главное, что они легкие и на даче будет удобно. Да, слава Богу. Сколько ты будешь меня раз повторять? Иди маникюр свой делай. Все, давай. Мерить, если хотите. Ну давайте поберем. Ну, господи, как оно ж нелепо выглядит вообще. Эти кроксы. Что, что Голубые вот эти бил. Вот это и вот это. Так, купил я Кроксы целых 4 пары. Они такие дорогущие оказались. За обычные тапочки с поролона. Поскольку? По 1500 гривен. Как по мне, это дорого. Хотя все же говорят, что они супер удобные как раз для дачи. Я попросил таксиста подождать меня 20 минут. Если он не уехал, то мне повезло. Я сейчас заеду в магазин техники. А Таня ушла делать маникюр, потому что сказала, что нужно будет ехать. Потом расскажу, куда нужно будет ехать. Сейчас не буду. И говорит, как это я поеду без маникюра. Дождались. Как я и говорил, 20 минут. Пойдем? Да маникюр пошла делать. <связанная> ага. так, и... Не каждый же день. А каждый день ходишь? Ну, частенько. Добрался домой по этим пробкам, пока везде объездил. Чуть с ума не сошел. Ну, это вы уже видели. Кроксы, 4 пары. На каждую вторую пару мне сделали скидку 50%. Поэтому я взял 4. Еще беленькие такие взял. С этим понятно. Вот, съездил в магазин техники. У моего папы недавно был день рождения, 10 июня. Да, июня. Я просто путаю июль, июнь вечно. Ну, это такое я подарил ему телевизор но так как у папы там нету кабеля телевизионного элита ну короче полный бред он там антенну сам что то делал и желаемого качества сигнала не добился ну впрочем я решил купить ему apple tv чтобы он мог нормально смотреть что то через приложение там чтоб с айфона iPad можно было фильмы включать и... Еще мой папа наконец-то сделал на даче этот интернет. Приехали мужики, которые поставили у него на крыше еще одну спутниковую антенну, которая уже отвечает за интернет. Теперь на даче есть интернет. Но роутер папа не купил. Поэтому я папе купил apple роутер. Вот, вот такой вот. Надо будет и себе такой купить, потому что мой роутер Asus такое дерьмо. Он постоянно вырубается, постоянные сбои. Это, короче, хотя все хвалили, что этот роутер вообще очень классный. А стоит дороже, чем apple Люблю коробочки. Они всегда вот такие квадратненькие, кубические. Люблю кубические формы. Так. И купил, называется этот, шнур HDMI Apple. И смотрите, в каком виде он ко мне пришел. Это вообще нормально. Чтобы тебе товар в вот таком виде отпускали. Как? Кстати, Apple TV это новое поколение. Не такое, как у меня у меня старого, а это последний. Там другой пульт, там можно в игры играть, там можно приложение качать. В общем, это новая приставка. И еще вот такая вот Apple мышка. Это тоже новая модель мышки, которая заряжается от обычного шнура к айфону. Потому что папа до сих пор не может привыкнуть к трекпаду, тачпеду да, на своем ноутбуке новом. Поэтому взял ему мышку. вот такие покупки. Таня. Я только что звонил Тане. Она сидит, еще делает маникюр до сих пор. Что красит, покрывает... Я не понимаю. Спрашиваю, когда ты будешь, говорит, ну еще часа два мне. Ногти красить еще. Еще два часа. Она уже там полтора и еще два. Как хорошо, что я не баба. Хотя иногда мне хочется быть бабой. Ладно, вы этого не слышали. Отправляю я родителям посылку, Таня отправляет посылки подписчикам. Кстати, смотрите папе на открытие посылки, у него на канале. У моего папы есть канал, кто не знает. Обновочка у меня новый головной убор. Зашли мы в Адидас, я поменял себе кепку. Вас достала моя шапка, я буду теперь вот этом ходить. Напишите, как вам. Вы же знаете, что я люблю Адидас. Просто я не признаюсь, что это мой спонсор. Тане не нравится. Зашли купить еще конверсы. Какие вот лучше? Высокие брать? Не знаю, что тебе. Она является. не подходит под твою форму лица. Ой, потому конечно. что у Саши вот здесь внизу лицо узкое, а сверху голова широкая. Плюс он еще добавил широты с помощью кепки. И выглядит не очень. большие? Это да вроде нормально, но половинку лучше бы еще добавить. Да Пол размера, больше или меньше? Больше. Не подошли мне здесь конверсы, решили поехать в другой магазин. Ну, как бы подошли, но я чувствую, что они будут со временем мне натирать. Поэтому лучше не рисковать, купить в другом месте как раз по размеру. Завтра мы с Таней уезжаем кое-куда. Я сегодня не буду вам рассказывать, а расскажу уже в следующем влоге, куда мы поедем. Завтра утром у нас поезд. Поэтому мы пытаемся сегодня все успеть, все дела порешать сегодня. Дела, покупочки, чтобы со спокойной душой уехать. Таня еще босоножечки какие-то смотрит. Конченые, приконченные. Смотрите, какое барахло хочет. Хилфигер. Вау, что конченый дизайн. Хорошо. Хочу себе новенькие беленькие кеды. Тебя засрал, стирать лень. Проще купить Я новые. Я постирал, они не отстирались. Ты стирала? Да, они не отстирались. Я так наелся, капец. Завтра опять рано вставать. Опять эти поезда. Мы постоянно ездим, все время. Но самое главное, что на даче уже есть интернет. Теперь можно ехать смело на дачу на несколько дней. Можно будет прямо оттуда грузить влоги. Добрались мы до Крещатика. В Киеве кардинально другая погода, чем там, где мы ездили. И прогнозируют, что целая неделя будет дождей. Круто. Очень круто. Только туда, куда мы едем, тебе дожди будут очень не кстати. А может там не будет дождя? Да? Это же другой город, но не конечно. Знаю, какая там погода. <связь> как <связь> меня задрали эти покупочки, шопинги и все остальное. Посылочки. Если бы вы знали, как это все ненавижу. Без ясочка, кроссовки Наоборот. Неплохие. Я не планировал сегодня себе покупать кроссовки, но все-таки купил ASICS. Это одни из самых удобных кроссовок, которые когда-либо мерил. У меня когда-то 15 вроде бы лет, даже в 13 были ASICS. Я купил в секонд-хенде. Я просто офигел, какие они удобные. И сейчас я купил себе вот какие. очень удобный язык. Точнее его отсутствие. Угу. Наверное, должны... Ну да. Вчера, когда я покупал кроксы, купил Тане белые. Ей не понравились белые. И сегодня она пришла покупать другие. То, что я купил, не понравилось. Но мы не стали возвращать белые. Пускай будут. А вот сейчас какие-то розовые меряет. На улице начался дождь. Мы быстро сели в такси и едем домой. Вот... Таня купил все вот такие балс. Тоже босоножки, не классические кроксы, а просто Очень вот такое что-то непонятное, в общем. Мы уже дома, и Таня крутит, откручивает телевизор. Потому что ей позвонила мама и сказала, гони телевизор домой, потому что у нее сломался. Это телевизор Танин, с Таниного дома. Сейчас мы будем его вести к Тане, наверное. Вот, и мы останемся без телека, да. У нас есть спальный белый телевизор, но он нам не нравится, он херово показывает, да. Мы его и не смотрим. Поэтому повод купить новый телевизор. Да, Таня? Саш, я маникюр уже испортила. Отклей, пожалуйста. И, и, и... А, Таня сделала маникюр же все вчера. Покажи. Вот это такое. Нравится? Надо было вот эти два сделать салатовеньким. А мне и так Или нравится. красненьким, или желтеньким. Я поцарапала палец. М -м. Опять накупили кучу пакетов. Каждый день посылочки, пакеты, горы, просто коробок Саша, у нас ты, каждый день. Купил две пары обуви, что а. ты я купил себе ASICS, кроссовки. Я в них прошелся и как будто в них родился. Это лучшая обувь для того, чтобы просто носить ходить. Попробуйте. Это не сильно популярная почему-то у нас фирма. Но у них такой дизайн. Не самый да, привлекательный, кстати. Но они такие удобные. И купил я себе конверсикеды. Очередные белые уже 50-е. Ну так и что? Все короче. Так, что тут у нас? Нет сил. Еще надо вести этот телевизор. Потом еще новый купить. Надо телевизор. Будет у нас просто тут есть магазин техники Херовый. через дорогу. Хреновый магазин техники. Там да? можно посмотреть. Ну, по крайней мере, можно что-то посмотреть. Я видела офигенные телеки. Я не буду покупать да. дорогущий телек. Samsung. Нахрена? Да, ну так какой-то выберем вот этим экраном изогнутым. Я не хочу тратить 100 мы, тысяч на телек. Мы прожигаем пол жизни за телеком. Точно, кто прожигает, я ты не прожигаю. Ты просыпаешься и сразу в телек. Это думаешь. ты его включаешь, Семейни мелодрамы смотреть. Ты все время... Это ты я подсадила. Переключаю, ты... О, включай а, точно. мелодрамы. Нет, ты подсадила «Меняю жинку» смотреть. А на украинском телевидении есть шоу «Меняю жену» Какое называется. Такое шоу, Но не хуйня полная. Ну, интересно. Таня включает постоянно. А есть еще шоу, называется «Семейные мелодрамы». А из ТБ кто смотрит все время, не ты? Все, ладно. Давай, иди, отклеивай изоленту свою. Что там? А что ты не можешь тут отклеить? У меня прилипает к пальцам. Вот это ты не можешь отклеить? Могу, но у меня... Я тут позаматывал просто все. ногтям прилипает. Все? Не, это шнур в теле. Ну так отдельно он. Ну так отмотаю, ну телевизор я тебе уже от... вот, освободил. Все, пожалуйста. Я просила тебя отмотать. Вот это я буду отматывать? Да не рви ты шнуры, ты что вообще уже? Ну так и ты вот так рвешь их? Что ты меня бьешь? Берет, со всей силы тянет. Возьми ножницы Меня или нож. Не надо беременную женщину кричать. Нож возьми просто, ножницы, Таня. Не И надо рвать. Принеси, пожалуйста, мне ножницы, Сашенька. Я не знаю, где они лежат. Ты знаешь, где Ты они Ты будешь лежат? вот эти все витки рвать? Принеси, пожалуйста, ножницы. Корыто ты. ты зря Таня не купила себе такие же белые. Очень зря. Надо было купить. Ж ты мне не купил? Так я ж тебе предлагал. Ты предлагал, чтобы я их купила, а не ты. В смысле? Я тебе говорю, ты будешь брать. Ну, я скажу, нет, я не буду брать. Мог ты взять. Чего ты не купил? А, то есть если, а вот так вот ты думал. Так ты только что сказал, я тебе предлагал купить. Ну. Ты говоришь нет? Ты не предлагал мне купить. Ты так сказал. я же сказал, ты будешь брать или нет? Ты сказал, Таня, я не хочу. Я сказала, что я не хочу тратить деньги. А, а, -а, -а. ты не предложил купить. Таня да? же не любит тратить деньги. Ну, потому что я собираю на сумку. Таня сумку любит... Шо? На сумку собираю деньги. Нахера херате сумка? Ну, хочу сумку. Ты не сказал, давай я тебе куплю. <свят> Понимаешь, в чем разница? Ну, ты могла и сама себе тогда купить. А, ну так видишь, так ты же не предложил мне их купить, ты спросил, куплю или я их сама. Я их просто спросил, будешь ли ты брать. Короче, Саш, что ты зажлобился, а теперь оправдываешься? О, да, я зажлобился. Ну так и да, ты зажлобился.